Многие люди храпят во сне. Почему возникает храп? Храп связан с тем, что во время сна у человека непроизвольно расслабляются мягкие ткани гортани и глотки. Просвет дыхательных путей сужается. Человеку приходится дышать очень глубоко и сильно, чтобы обеспечить нормальное поступление кислорода в организм. Храп– это результат вибрации мягкого неба и язычка. Алкоголь, заложенность носа, лишний вес, увеличение миндалин, аденоиды. Все эти факторы могут быть причиной храпа. Обычно храп не вызывает серьезных патологических изменений в организме, но может быть симптомом апноэ – заболевания, связанного с остановкой дыхания во сне.